Господи, это она! Мы – планшетные архитекторы. Мы не занимаемся фигней. О, вы чё, мусор Это не мусор, блин, это шляпа. Шляпа — это ваше выступление. Не позорьте нашу профессию. Ландшафтный архитектор, как iPhone 6. Все хотят, но не все могут себе позволить. Да! да! показать ей экзотические растения, реально показывать ей экзотические растения. Да! Так что давайте создавать рациональный и практичный продукт. Ведь мы будущие ландшафтные архитекторы. Итак, мы начинаем. Давайте представим ландшафтный архитектор. Ну ничего, в Фотошопе все исправим. Ряд случаев во всем известной фирме «Рога и копыта». Садовник, скажите честно, только честно, ну только честно, честно, честно. Знания растений на латыни вам пригодились? Конечно! Я же дочке дачу купила, а сыну дом настраиваю. Скажите, пожалуйста, сколько недоделок вы обнаружили в новом зимнем саду? Пока одну. Фу, это же классно! А какую? Не могу открыть входную дверь. А теперь давайте представим, как реагируют наши преподаватели на подарки студентов. Татьяна Алексеевна Трубачева. Это... Александра Генриховна Куприянова. Это вам. О, спасибо. <связывая> Александр Сергеевич Крюковский. Это вам. О, какая группа? Вторая. <связывая> <связывая> Виктор Николаевич Смертин. Это вам. Дешевле двух тысяч? Да. Спасибо. Ольга Лукмановна, это вам. Материальная помощь пришла. Все пишите на материальную эту помощь. Вы планки возьмите, все старостам передайте. В общем, спасибо. Татьяна Олеговна Харзеева. Это вам. Ой, а я, а вчера, ой, не забыть, хорошо. Галина Сергеевна Цимбал. Это вам. Какая прелесть. <свят> Спасибо. <свят> Нина Петровна Адонина. Это вам. О, ограбли тяпки там. <свят> Варвара Львовна Базуева. кто скажет, что это выступление было гениальным, а кто-то скажет, что это было прекрасно, а другие скажут творческо, кто-то вообще скажет Оскар, а четвертый скажет восхитительно. В общем, спасибо нашему маме за конструктивную критику. Мама, привет!